Всеволод. Ты видел, какой серьезный коэффициент жалости был к тебе применен? А насколько он серьезный? Ну, довольно серьезный. Ну, типа, примерно, какой максимальный коэффициент жалости вам приходилось использовать? Ну, умножать оценку на 2, например. в итоге получилось. Ну, в итоге по-разному. У кого 7, у кого еще. Ну, короче, ладно, это такое. Давайте, mm -hmm. развяжите систему уравнений. Х mm -hmm. поделить на у. Mm -hmm. Минус y подождите, поделить на х, доревнюет 5 шестых. Mm -hmm. А тут х квадрат минус y квадрат до доревнюет 5. Я вважаю, дети, что тут будет замена, скорее за всего. Давайте множить спочатку. А що множить? Що на що? Ну, первое на, на xy. А ну, там ти там маєш на увазі спільний есть. знаменник? Ой, да, первое на 6x. 6x, хорошо. Ну, ви маєте на увазі да. спільний знаменник. Понял. Давайте домножимо на 6x. Я повністю з вами. Значить, домножаємо. А, домножаємо, значить. Это будет что? 6x2. 6y2. 6y2 до равня 6Y 6Y квадрат... до до 30xy. 30. А, нет, xy, извините, я не увидел. 30xy. Ну что ж, 30? 5XY. Ой, 5xy. Вот, да. Вот. Не да. А теперь мы можем, теперь мы можем пер первое поделить на второе. А, но... х квадрат мінус y квадрат у нас равно 5 можна, Давайте, 0. Да? Давайте сделаємо ну, все таки немножечко не так. Давайте утримаємося від цих ділень, тому що x може дорівнювати y. Ми будемо ділити на 0. Давайте зробимо інакше. Давайте друге домножимо на 6. Згодні? Не. Це буде рівносильне а, але перетворення. А у нас там все равно останеться x y. Подожди, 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 подожди. Равно 5 xy Саша, ты что, на кухне? Саша, Кирилл там а. Какой Кирилл? Это холодильник, насколько я понял. Кирилл это холодильник? Там 30. Кирилл это холодильник? Наверное. Саша, Кирилл это холодильник? Да. Молчание, знак согласия. Внимаемо. Ноль равно... Тебе нет Кирилл. А 5х минус 30. Согласны? Кириллу убил. Значит, да. 5х равно. У нее есть девочка. У него кайф. 30. Да. Дети, что теперь мы делаем? Скажите. Выражаем x? x равно чему? А 30 деленное на 5 y Правильно? Да выразили, Дальше и вот влезли эту влезли, строчечку себе... Y, да? да, а теперь подставляем куда? Во второе легче подставить, согласны? Значит, что у нас будет? 30, 30 y поделить y на 5y до квадрату минус и y до квадрату до ривня 5. Что у нас будет? 900 делено на что? 25 y квадрат. Я не сократил, дети, я знаю. Мінус я Мінус равно... Минус у квадрат. Равно сколько там? 5. Ну, тепер скорочуємо. Тут будет сколько? Тут будет 1, А тут будет 36. 36. Согласны? Угу. Значит, у нас получится 36. Поділене на що? На y до квадрату. Відняти y до квадрату. 5. Діти, ось тут. Подивіться ну, уважно, думаю, y і x. Y Смотрите, у нас же y і x вони не дорівнюють 0. Розумієте чому? Інакше uh -huh. цей вираз втратить своє існування просто. А отже, я можу домножати на що? На y квадрат. Поняли? Oh, нет, это, y. это будет 36 мінус y4 равно 5y квадрат. А теперь кто мне скажет, как э, это равняние называется? Вот как такие ревняния называются? Мы их учили. Вы этих ревнянь, как называется? Квадратные, э, все Волод, это понятно, но они это там называют... Квадратные в квадрате. Ну а как? У них есть определенное название. Мы это учили, дети. Там еще Что так людей называют. Еще так людей называют иногда. би Нет. Би-квадратные? Би-квадратные, видите? А почему тут люди? Погуглишь. Кто такие би, я прекрасно знаю. Хорошо. А кто такие би-квадратные люди? <laughs> так, давайте его попробуем развязать. Это будет минус у в четвертом степени. Минус 5у до квадрата. Додати 36 дорівнює 0. Домножаємо на мінус 1, це буде y в четвертому степені плюс 5 до квадрату що? і мінус 36. Що робимо, діти? Заміна. Робимо заміну. Яка заміна? Y квадрат а! Заміняємо на що? На, на якесь Т. Але при цьому говоримо, що Т має вийти. Розумієте чому? Угу. Ну, тому що в квадраті. Заміняємо. Це буде що? Т квадрат додати 5, відняти 36 дорівнює нулеві. Зробили. Дискримінант 25 плюс 4 на 36 це 144. Да? так що Так. Значить, Т1. У нас буде що? Мінус 5 додати 13. Згодні. Mm -hmm. Поділити це на 2. Мінус 5 додати 13. Це скільки буде? Mm -hmm. 8 4. на 2, 4. Тепер Т2. Дорівнює. Мінус 5. Mm -hmm. Мінус 13. Поділіть на 2. Це буде мінус 9, і воно нам що? Не підходить. І за цього. Зрозуміли це, діти? Угу. Тепер далі. Тепер далі, діти. Ми написали, що ми знайшли? Ми знайшли те. Робимо що? Повернення до заміни. Зробили повернення до заміни. Ми кажемо, що y квадраті дорівнює 4. Правильно? Uh -huh. А отже, y1 дорівнює 2. Y2 дорівнює мінус 2. Зробили. Тепер мені треба знайти х1, х2. З якого розрахунку я буду шукати x1? Ми це записували. Це то щось там 30 поділити на що? Нагадайте, будь ласка, ви писали в зошиті. Uh -huh. А чого ви не пишете? Uh -huh. 30 поділити на 6y квадрат. О, не, просто на 6 y, да, просто. На 6Y, правильно? Да. Це буде 30 поділено на 6 помножити на 2. Можна просто сделаємо 5 дивить на y. Ну, хай буде так. 30 на 6 это 5 ділить на 2. Це 2,5. Правильно? Діти. Так. А x2 тоді буде що? Мінус 2,5. Згодні? Угу. Тепер отримали ось це. Сформуйте мне вид поверь, будь ласка. Два и два с половиной. Нет, наоборот, два с половиной два. И минус два с половиной. Минус два. Саша, ты понимаешь это? <плодисмент> Саша. Да. Хорошо. Я, Саша, а как там Кирилл? Это не Кирилл, Кирилл у меня не, кайф. Килл, это Димон, брат. Дима кричал Кирилл. Я спросила, как у него дела тогда. Кирилл. А у тебя сейчас Кирилл, я так правильно понимаю? Да я знаю. Все, Волод, что ты хотел сказать? Ты говоришь, стоп. Два с половиной в квадрате минус 4 Два с А где ты два с половиной в квадрате? x Х. Два с половиной. Это 625 двадцать минус... А что она нам не подходит, кстати? А потому что вы мне сказали вот про это что-то неправильно. Разве там так было? Кто-то записывал, ребят. Ну а что вы не пишете? Там три. Y1 равно 2. Y2 равно минус 2. Ну вы же должны это писать. Ну то, конечно, в следующем семестре увидите ваши оценки. Где три? У нас руки атрофируются за дистанционку. Где три? А почему три? Потому что, потому что они мне неправильно сказали. Потому что тут пять должно быть. Ну, всё, ну, а ну, почему ну, вы неправильно ну, сказали? Ну, все да. Волод хорошо, что заметил. Да, он прав. Потому что там было вот так. Там было ну, x ну, равно 30 поделить на 5y, а не на 6y. Правильно ну, все? Пас... Спасибо большое. Зато я рад, что Всеволод все-таки вспомнил. Спасибо, Всеволод. Да, и он это, э, коэффициент своей жалости не зря получил. Так, хорошо. А может это коэффициент толерантности? А может мне на какой-то выставке с этим докладом выступить? Как вы думаете? Ну просто кого больше жалко? Ну, тебя на самом деле жалко, но за тебя, я думаю, по-другому поступить. Ну, серьезно. Саш, поверь, я ни про кого не забываю, честно. Вот правда, правда. Вот ни про кого не забываю. Я даже про всяких там тех, кто не ходит на уроки, всяких ковальских, там, ну... Ну Я то скорее. А, забыть, а у меня нету коэффициента жалости. Коля, Значит, это ты, ты так его думаешь? Не на самом деле. Ну, хотя Давайте так. посмотрим на цей выраз, где ты. А, Опять вот эти ваши биквадратные уравнения. Давайте одразу в цьому выразе сделаем замену. Поняли 5. идею? Да. Мы сразу скажем, что x плюс y до квадрату равно t. Поняли? поняли и t у нас больше равно нуля все идеально тогда у нас будет что t квадрат плюс 4t Нет, равно 117. 117 ну сейчас мы перенесем значит t квадрат плюс 4t минус 117 равно нулю

Правильно? И t2 это будет минус 4 минус 22 поделить на 2. Это будет э, минус что там? 13. И оно не подходит нам через эту умову. Сделали. А теперь смотрите. Вот мы нашли t1. Робимо повернение до замены. Значить, повернення до заміни у нас таке. У нас x плю. Квадра... Ой, x плюс y квадрат равно 9. Значить, перший варіант. Х плюс y у мене равно 3, і другий варіант x плюс y у мене равно мінус 3. -3. Діти, поняли это? Угу. А тепер беремо, ми ж не використали ніде ось це. Згодні? Давайте yeah. починайте его використовувати. Как мы будем використовувати? Назовем это первой частью розв'язання. Теперь пошла вторая часть розв'язання. То есть у нас утвориться система x плюс y до 3. x минус y равно 25. Поняли? Действует. И mm -hmm. вторая системка x плюс y равно минус 3. И x минус y равно 25. То есть x равно либо 22. Додаем. 28 либо 22. 2x равно 28. Беру, да, x минус y равно 25. Это с первой системы мы получили, правильно? Mm. И со второй системы 2x равно сколько? 22. Mm. Правильно? Mm -hmm. И x минус y равно 25. Это мы получили со второй системы. И вот так вот их объединили. Значит, x равно 14 в первой. А y равно минус э, 11. Правильно? Mm. Сделали. И второй случай. x равно 11. -14. y равно минус 14. Идеально. Ну, да. согласитесь, да. красиво. Ответ 14 минус 11. И второе 11 минус 14. Саша, а ты пишешь в тетрадке то, что мы делаем всегда? Да. Ну, вы поняли это, дети? Да. да. Интересно, правда? Да. Как вы считаете? Угу. Да. Интересно. Давайте рассмотрим еще что-то интересное с вами такое. Вот, например. Это хорошие примеры, и они уже такие. Есть, что с ними делать? Вот так взяли. И хорошо, что есть, что вы все-таки работаете. Это многие ребята из вас работают. Предложите мне замену по первому примеру, ребята. Y. x плюс y равен t? t. Значит, в первом у меня будет вот это. Смотрите. T 1 вот квадрат. это же t, правда? Да. И вот это тоже t. Да. Значит, я получу что? Я получу t плюс 1, 1, 1, да? В, квадрат. в квадрате плюс t квадрате равно 25? Ну, давайте посмотрим. Это будет t квадрат плюс 2t плюс единичка плюс t квадрат минус 25 равно нулю. Ну, я думаю, все это понимают. Теперь дальше. Теперь дальше. Это будет 2t квадрат. Да? Плюс 2t минус 25 равно нулю. 24. Поч... 24. А, да, я не увидел, извините. 24. Т квадрат плюс Т минус 12. Равно 0. Дискриминант. 1 плюс 48. 49. Да. Это будет 49. Значит, Т1. Равно обмеження на Т и не накладалися, Тобто, Т может быть Р, Правильно? Mm -hmm. Значить, т 1 дорівнює. Давайте. Мнус 1. Додати що 7, поділити на скільки? На 2. Це буде 3. Далі Т2 равно мінус 1 мінус 7, Поділити на 2, це буде мінус 4. А отже, тепер що ми маємо? Ми маємо перше. x плюс y равно сколько? 3. И сразу же к нему в пару пишем. Поняли, о чем угу. речь? x квадрат минус y квадрат равно сколько? Тоже 3. Нет, нет, на x минус 3. Нет, нет, нет. нет. Не, оно может быть нулевое. Это вы аккуратно с этим, ребята. Не надо так а делать. Хорошо. x плюс y, второе берем вот это равно минус 4. Правильно, дети? Угу. И сразу же дописываем к нему вот это. x квадрат минус y квадрат равно 3. Давайте я вам покажу так цыганские фокусы. Смотрите. Цыганские фокусы. Выразим что-то через... Нет, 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 и... нет. Смотрите. А, Не совсем. Смотрите, ребята. x плюс y, оно равно 3. Согласны? Да. А тут это формула. x минус y умножить на x плюс y. Согласны? Mm -hmm. Оба эти выражения равны 3. Теперь давайте запишем тут. x плюс y равно минус... Ну, давайте... Вот во втором, кстати, цыганские фокусы не получится, Там получится минус 4 mm -hmm. минус y. И во второе я буду подставлять. Это будет минус 4 минус y. Сейчас вы кое-что поймете. В квадрате минус y квадрат минус 3 равно 0. Значит, в чем заключается сам цыганский фокус, дети? В том, что если x плюс y до ревня 3, то x минус y ему нечего делать, он будет единицей. Поняли? То есть x плюс y равно 3 по первой системке, а x минус y равно единице. А вот вторая системка придется с ней повозиться. Вторая системка вот так вот. x равно минус 4 минус y. И теперь смотрите, это будет 16 uh, плюс 8y плюс y квадрат. Согласны? Mm -hmm. Минус y квадрат минус 3 равно 0. Взяли системку, взяли сукупность. В первом mm -hmm. случае 2x равно 4 Хотя можем в уме посчитать. х равно 2, а у равно 1. Согласны? Да. No. x равно 2, y равно 1. Я думаю, что в 9 классе это уже можно сделать для такой системки. Тепер <клес> в другому випадку, смотрите, у квадрат и минус у квадрат. И у вас остается первое x равно минус 4 минус y. А во втором у вас лишается 8у, доревнивать... Э, значит так... Что-что? Э, минус 13. Минус 13, да. Абсолютно верно. Ну ничего страшного. Тут х равно 2. У равно единичке. Красиво. А тут а будет... y э, 100% равно минус 13 восьмых. А х минус 4 плюс 13 восьмых. Вот давайте где-нибудь на черновичке. 13 восьмых минус 4 первых это минус 32 восьмых. Правильно? 13 минус 32 это что? Минус 19? Да. Минус 19 восьмых. Ну вот, вот такие вот будут ответы, дети. Очень даже, как по мне. Інтересные случаи розглянули. Ну, вам нравится, Угу. Mm -hmm. Саш, ну скажи честно, ну нравится ведь такое? Зараз я еще mm -hmm. одну покажу системку. Я потім виложу сразу три відео, і там буде одне дезеха. Діти, робіть дезехи. Ви бачите, що на дезехах ви заробляєте оцінки. Я спробував всіх оцінити по мірі того, як вони працювали. что сейчас еще если делать ДЗ, то они будут влиять на оценку? Ну как бы на это уже нет, но на следующую, да, ну, вы же разумеете, что скорее всего все продолжится такие научания. А у меня там задумка такая, я написал там э, небольшое дополнение к э, табличкам. Там вы даже комментарии родители будут ваши получать. Но надо это все потестить, это как раз у меня будут каникулы для этого. Чтобы электронный журнал... А моя мама видела комментарии, которые вы мне оставляли? Все видели, да, конечно. Ой. А что? Ой. Она что сказала? моя мама смотрела оценки. Нет. А, ну, тогда нет, тогда не видела. Но моя не смотрит. Ты видишь, а, дети, 2ху минус 3х поделенное на до доревнивает 15. А это интересная вещь. Ху плюс... Х поділене на y дорівнює 15 також. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що робимо? Давайте замінимо їх на y. Замінімом що-шо ще раз? Замінимо X, Y. Давайте зробимо так. Давайте введемо таку заміну. Y. Скажемо, що це А, а X поділене на Y, скажемо, що це Б. Але обов'язково врахуємо, що Y не дорівнює нулю. Зрозуміли мене, діти? Mm -hmm. Смотрите, наскільки круто. Буде 2А. мінус 3Б. Дивіться, як просто стало, правда? А плюс Б. Равно 15. А далі що будемо робити? Друге на 3 домножимо. Правильно? Наша друге на 3. А що мінус 3Б і плюс 3Б? Це буде 2А. Плюс 3B равно 15. Тут будет 3A. Хорошо, у нас есть 5A равно 60. А значит, A а равно... Э плюс 3B равно 60. 45. Не сбывай с толку... Ле ле уже ответ, попрошу. Лектора. Который ты не бал Может мне пойти из лектора в коллекторы? Тепер Теперь без найдите мне. Подставляем. Подставляем в первое. Это будет 2 помножить на 12. А? 3. Зачем первое, если есть второе? А, да, что-то я 24, 15 минус 24. Б okay. равно 3. Можуть, верю, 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 верю. Б равно 3. А теперь, дети, сделаем що? повернение до замены. Значит, x умножить на y равно сколько? 12. Верно? Х угу. x поделено на y дорівнює 3. Все отлично получилось. Давайте из второго выразим x. x равно 3y. Согласны? Дети? Да. Подставляем в первое. 3y квадрат выйдет равно 12. Теперь x равно 3y. Ну, y квадрат равно 4. Ну, это Понимаете это, дети? Да. Теперь что у нас получается? y 1 равно сколько? 2. x при этом равно 6. Согласны? Uh -huh. первая. И y2 равно минус 2. И x2 равно минус 6. Вот вам розвязки. Вот так. Значит, точечки какие? 6, 2. Ну, x на первом месте. И минус 6, минус 2. Диты, ну, цикавые речи. Це. Правда, цикавые и не складни. Діти, вчіть математику, бо ЗНО прийде, там вже не я буду вводити коефіцієнт, там вже життя введе. І воно досить ну, жорстокіше. Тому я дуже прошу, вчіть математику, вчіть. Вона вам дуже сильно знадобиться.